Дорогие друзья, товарищи, по всей стране миллионы трудящихся вышли на митинги и демонстрации. Это день солидарности трудящихся. Этот день становится историческим. В советское время это был праздник. Праздник труда, весны. Сейчас... Вновь как сто лет назад, в год столетия революции, актуальны стали лозунги, за которые борются трудящиеся. Власть совета. Сегодня власть у буржуазии, класса капитала и у олигарха. Поддерживаем этот лозунг. Власть совета. Давайте скажем. Власть совета. Власть совета. Вновь востребован лозунг землю крестьянам. Сегодня вновь даже у фермеров в Краснодаре подбирали землю и негде работать. Поддержим мы этот лозунг в день солидарности. Землю крестьянам! Землю крестьянам! Землю крестьянам! Сегодня вновь Востребован лозунг 8-часового рабочего дня, так как на 10-12 часов сегодня уже заставляют работать и крестьян, и рабочих, и инженерно-технических работников. Но сегодня еще один лозунг очень востребован. Это нет коррупции, нет взяточности, нет откатом и позорище когда на всю страну прогремел фильм о возможных коррупционных процессах господина Медведева в должности премьер-министра и наша вся фракция КПРФ в Государственной Думе потребовала расследования этой, этих фильмов. Фракция ЛДПР Справедливая Россия, Единая Россия заблокировала наши требования. Потому их там большинство вот в этой Госдуме. Мы считаем, что это позором. Самым настоящим. На такой должности человек должен быть честным, кристальным, чистым. И если есть подозрения, тут же их развеять. В этой ситуации И либо господин Навальный с его враньем должен сидеть, либо Медведев должен сказать, что у меня все чисто. Правильно? Абсолютно так. И давайте этот лозунг примем с вами. Вор должен сидеть в тюрьме. Давайте скажем. Вор должен сидеть в тюрьме. Вор должен сидеть в тюрьме. Но все эти лозунги можно будет и надо притворить жизнь, когда мы будем солидаризированы. Солидарность трудящихся – это основная сила. И рабочие миллионы вышли и видят нас много. Их единицы, миллион миллиардеров, единицы, а нас миллионы и миллионы. С днем солидарности трудящихся. Ура, товарищи! Ура! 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 друзья, уважаемые товарищи, сегодня не просто Первомай день весны и труда, это день борьбы трудового народа за свои великие исторические права, за достоинство, за могучую державу, за народную власть, за элементарную справедливость в обществе, где правит человек труда, а не олигархия и жульё. Я уверен, что сегодня по всей стране и планете прокатится волна возмущения трудового народа против того, что снова обрицают оружие. Все делают для того, чтобы поджечь войну во имя интересов кучки олигархов и глобалистов. Вы чувствуете, как страну с разных сторон окружают силы враждебные нашей державы. Еще никому не думалось, что совсем недавно, что снова вокруг нас будут подожжены целые очаги, враждебные нам. Но мы с вами выстоим, потому что мы верны солидарности и братству. Именно солидарность нам позволила возродить партию, комсомол и пионерию. Именно солидарность трудового народа дала нам возможность создать народные предприятия, которые сегодня показывают образцы труда. Именно солидарность дала возможность доказать даже в нынешней криминально-буржуазной России, что мы можем, можем достигать больших результатов. Я хочу передать вам привет от нашего губернатора Левченко, который сегодня доложил, что Иркутская область успешно выполняет намеченные планы и программы и вошла в пятерку наиболее динамично развивающей областей Сибири. Хочу вам передать привет от локтя мэра Новосибирска, третьего города по численности в стране. Именно этот город показал пример, что можно строить даже в нынешних условиях по квадратному метру на человека в год и является лидером в этой отрасли. Я уверен, что мы с вами сумеем добиться многого если продемонстрируем свою сплоченность на предстоящих выборах местных законодательных властей и губернаторов. У нас сильная команда, у нас ясная программа. Именно солидарность позволила нам отработать 10 шагов достойной жизни. Это программа, вокруг которой сплачивается широкий круг государственно-патриотических сил. Нас поддерживают и ветераны труда, и дети войны, и обманутые дольщики. Нас поддерживает комсомол. С нами вместе идут учителя, врачи, вся интеллигенция, которая верит в справедливость и дружбу народов. Я уверен, что мы с вами справимся с этими вызовами. Но впереди хочу подчеркнуть, у нас немало проблем и трудностей. Если и дальше Россия будет двигаться по реформам Гайдара и Ельцина, а внутренняя политика Экономика хромает на все четыре ноги, если и дальше будут обслуживать олигархию, которая не желает платить даже нормальные налоги, если и дальше будут отказывать детям войны в поддержке, а обеспечения их законных прав и получения квартиры, если и дальше наши ребята, окончившие вузы, не будут иметь достойной работы, ситуация только будет усугубляться нас окружают сегодня три проблемы. Проблема первая, связанная с курсом финансово экономической политики. Мы должны изменить этот курс, и у нас для этого достаточно сил. Нам нужна солидарность всех трудовых коллективов державы, чтобы справиться с этой задачей. Но вы видите, что сегодня американские глобалисты поджигают снова войну на Украине, и успокоились они на Ближнем Востоке. Вот-вот будут заполыхать корейский полуостров. Я уверен, что мы с вами справимся с этими вызовами, если вы активно поддержите в ближайшее время нашу партию. Она готовится к своим главным событиям. Мы проводим в конце мая съезд, на который приедут делегации со всей страны где будет представлена совместная согласованная программа вывода страны из кризиса, которую мы сейчас прорабатываем самым широким блоком народно-патриотических сил. Нас впереди ждут делегации всего мира. Только что приезжала рабочая группа, которая утвердила программу подготовки к столетию Великого Октября. Мы его начнем в городе трех революций, в Ленинграде, в Питере. Там мы проведем в Таврическом дворце главную встречу. Затем посетим Смольный, где Ленин объявил о рождении первого мира советского государства. И затем посетим легендарный крейсер «Аврору», который сегодня полностью восстановлен. Там есть блестящая экспозиция, связанная с возрождением великой советской власти. Затем они прибудут в Москву, где будут шествия, будут блестящий концерты и, кон и литературная композиция по страницам Великой Советской эпохи. Мы готовимся вместе со всем трудовым народом к этому великому событию. В этом событии примут участие делегации практически всех стран мира. Около ста делегаций будет от коммунистических и рабочих партий. Это и есть подлинная солидарность, которая обеспечит нам будущие победы. Да здравствует Первомай! Да здравствует справедливая борьба трудового народа за свои права! Да здравствует победа! Да здравствует социализм! Ура! Ура!